Добрый день, уважаемые наши юные читатели и их родители! Муниципальное учреждение культуры Межпоселенческая центральная библиотека имени Нарпола Ачирова представляет вашему вниманию новинки книг, которые были получены в рамках национального проекта «Культура. Создание модельных библиотек. Комплектование книжных фондов». В сектор краеведческой и национальной литературы поступили следующие книги. «Майдадыр», автор Корней Чуковский. Книга предназначена для детей младшего школьного возраста. На западе страны жил Коля Корнейчуков. Позже придумает себе псевдоним Корней Чуковский. В 1923 году он напишет знаменитый «Майдадыр», а на востоке страны в 1955 году молодой отец Цидинджап Джимбиев переведет его на бурятский язык для своей дочери и всех детей Бурятии. И вот спустя несколько десятилетий внучка Корнея Ивановича Елена Цезаревна любезно согласилась на совместный с внуком Цидинджапа Арсалановича Анджеем Цидинджаповичем проект по переизданию Майдадыра на русском и бурятском языках. В этой книге мы увидим знаменитых поэтов малышами, взволнованными отцами, заботливыми дедушками. Издание приурочено к знаменательной дате 350-летию добровольного присоединения Бурятии к России. Иллюстрации выполнены дочерью Рыгзымой Жимбиевой и ее сыном. Дети творят из нас гениев. Мы создаем судьбу своих детей, не замечая, что идеалом для них являемся мы сами. Так написала Рыгзыма Жимбиева. Книжки-малышки Дарижа Магоевой, Табаринок, Альгаде, Бубэхын, которые стали победителем 23-го книжного салона в Бурятии в номинации «Лучшая книга для детей и юношества». Маленькие рассказы Льва Николаевича Толстого. Уникальность данной книги заключается в том, что рассказы Льва Николаевича Толстого представлены и на русском, и на бурятском языке. Перевод на бурятский язык сделан Мыдык Намсараевной Улановой, ветераном труда и тыла. Мыдык Намсараевна награждена медалями за доблестный труд в годы Великой Отечественной войны 1941-1945 годов. За победу над Германией, офицер медицинской службы. Она прекрасно говорила на бурятском языке, и ее желание, чтобы дети знали родной язык, подвигли на перевод рассказов Льва Николаевича Толстого. Иллюстрации к рассказам нарисовали правнуки Аяна Пронькина, Бата Уланов и сын Джейран Уланов. Бронзовая книга о бурятах. Авторы Виктория и Петр Алагуевы. Немногочисленный бурятский народ миролюбив, ценит дружбу и свободу. При удивительной выносливости буряты искренни, простодушны и щедры. Эти неоценимые природные черты характера унаследованы ими от предков. О них, о наших мудрых и смелых праотцах рассказывает эта книга. О тех сыновьях бурятской земли, кто защищал, воспитывал и передавал свои знания и умения. О тех, кого никак нельзя забывать. Вселенная бурятских мифов. Автор Виктория Алагуева. Эта книга знакомит детей и их родителей с древнейшей духовной традицией кочевников. Легенды, дошедшие до нас из неимоверных глубин времени, повествуют нам о самом начале нашего мира,
о сотворении мира, животных и человека. Чтобы понять мировоззрение наших предков, нужно взглянуть на мир глазами предков, ведь то, каким мы видим мир, определяет всю нашу жизнь. Лиза и Филипп или «Похищенная молодость». Автор Анита Ирват. Это первая книга молодого автора. Сказка написана в стихотворной форме, доступной для массового читателя. Диапазон действия широк. Русь, Белоруссия, Индия. Автор хочет сеять добро во всем мире. Мир во всем мире – это ее кредо, потому герои сказки всегда побеждают зло. Камень счастья или изумрудная лягушка Еруда. Автор Анна Виноградова. Книга предназначена для детей младшего школьного возраста. Мальчик-бояр случайно находит волшебный камень. Птица-кукушка помогает ему открыть тайну камня. Далее начинается сказочное действие, и появляется волшебница Еруда. Байкало озеро сказки. Сборник сказок. Сборник самобытного сибирского фольклора. Основу сборника составляют бурятские, ивенкийские и тафаларские сказки. Сказки народов, живущих в непосредственной близости к Байкалу. Сказки выразительные, с ярким национальным колоритом и житейской мудростью. Часть легенд и преданий связана с самим Сибирским морем, как называют Байкал сибиряки. Уважаемые родители, помните, что, открывая ребенку книгу, вы открываете ему мир, заставляете его размышлять, наслаждаться чтением, узнавать как можно больше.